душе поэта суждено взлететь, с высот бескрайних дольный мир узреть, все тайное в сердцах людских прочесть, всего превыше в жизни ставить честь. Жалея род людской, душой скорбя и бескорыстно ближнего любя, удел поэта жар души излить и миру мир, каков он есть, явить. Муза, рассвет, в окне мелькнула тень, качнула веткою сирень, и слышу я напев в тиши, тот, не щадящий струн души, и сердце рвущий и родной, он музе, только ей одной из века в век принадлежит. И я взмолилась, не спеши, дай запишу, поверь, ты мне не успеваю. А в окне скользнула призрачная тень, качнула веткою сирень. Нет музы, слышен птичий свист, а дальше, дальше чистый лист.